наносим последние штрихи на наш портфель. Слой тут небольшой. В общем-то, это первый и второй слой небольшие. Первую подсетку штукатурную, чтобы не трескалось. Ну и вот второй слой. То есть придаем такую интересную природную текстуру. Ну вот все. Теперь ждем, пока высохнет. Следующая операция будет операция перетирки. Небольшой перетирки, чтобы выделить наши гребни вот эти вот, которые будут присутствовать здесь, и еще больше придать натуральный каменный вид этому изделию, так сказать. Ну вот, в общем-то, и все.